посмотрится. Мне нынче как задышится. Воздух крут перед грозой, крут до вязок. Что споется мне сегодня? Что услышится? Птицы вещи поют, сей сказок. Птица сирен мне радостно скалится. Веселит, зазывает из гнезд. Она против тоскует, да печалится. Травит душу чудной алконос. Словно семь заветных струн зазвенели в свой черед. Эта птица гамаюн надежду подает. В синем небе колокольнями проколотом медный колокол, медный колокол толь возрадовал, сатори осерчал. Купола в России кроют чистым золотом, чтобы чаще Господь замечал. Стою, как перед вечною загадкою, пред великою, да сказочной страною. Перед солоно, да горько, кисло-сладкою, голубою, родниковою, ржаною, грязью чавкая, жирной да ржавою. Вязнут лошади по стремена, но влекут меня гиблой державою. Что прокисло, опухло от сна, словно семь богатых лун на пути моем встает. Эта птица гамаюн надежду подает. Душу сбитую утратами да тратами, душу стертую перекатами, если до крови ласку истончал, золотаю, золотым я заплатами, чтобы чаще Господь замечал.